Девочки будут любить тебя, но часто им бывает нелегко от нас. Иногда бывает нелегко любить, иногда их любят далеко не нас. Так меня занесло в оптимисты. Я просто никогда не видел чистый путь. Дорогой истоптал свои ботинки. На твоем уме дерьмо, но кроссовки чистые. Я верю в твое дело, но я сомневаюсь, что ты сможешь изменить положение. Смотри, теперь мой каждый день как день рождения. Я все еще помню все твое презрение. Слушай, нихуя тебе не дали, планы ничего не изменили. Разговоры просто трата времени. Встань, не пойди